Здорово, я Женя Павлов, а это Keychron K6. Механическая беспроводная клавиатура с ЛГБТ подсветкой. Поставляется она вот в такой замечательной коробочке, симпатичной. Если вам более интересно про распаковку, то можете посмотреть отдельный видеоролик. Я там молча распаковываю и провожу первый тест этого замечательного устройства. Ссылка, ну вот там или вот там, найдете где-нибудь. Итак, значит, смотрите, это у нас беспроводная и при этом еще проводная клавиатура, потому что в комплекте у нее еще идет вот такой замечательный кабель с microUSB на USB. Можно использовать ее по Bluetooth, можно по кабелю. Заряжать, естественно, по кабелю. У нее внутри аккумулятор на 4000 мАh. Я пользуюсь ей уже неделю с подсветкой. И она до сих пор не разрядилась и не подает никаких признаков того, что здесь вот есть лампочка, тут должна будет мигать по поводу того, что разряжается. Если у вас нет Bluetooth, вы можете использовать ее, подключив кабель на левом торце. У него немножко необычное, на самом деле, расположение вот этого кабеля. Он почему-то не где-то здесь по центру переднего торца, а расположен слева. Но, возможно, кому-то будет удобно. Неудобно будет тем, кто левша и пользуется мышкой слева, потому что можно будет упираться куда-то. Ну, фиг знает. Более или менее интересный профиль, вот этот Г-образный, L-образный. Ни разу еще я не подключал ее по кабелю, просто потому что она все еще работает по Bluetooth. Я пользуюсь с Mac, но она работает и с Windows, и с Macintosh. Вот здесь вот сбоку есть переключатель, вот этот по центру. Либо можно включить ее в режим Mac, либо в режим Windows. Наоборот у меня здесь. Также она работает с Android и с iOS, то есть ее можно подключить к телефону, к планшету. Она запоминает 3 профиля разных устройств, и можно быстро переключаться через функциональную клавишу и нажатие на кнопку Q, W и E. Здесь как раз нарисована такая иконка с Bluetooth. С помощью этих клавиш можно быстро переключаться между разными устройствами. В комплекте также, помимо USB кабеля, идет Keycap Puller, приспособление для снятия крышечек с так называемой кикапы, чтобы снять крышечку. У меня версия с коричневыми свечами. Также есть вариант с красными свечами, с линейными, без бампа на точке актуации, без препятствия, без усилия. И есть кликающие синие вариант, с кликающие синие свечи. Стоят они одинаково, независимо от того, какой тип. Также в комплекте идет набор из 6 сменных крышечек, кикапов. Не знаю, как правильно назвать. Наверное, все-таки буду называть кикапы. Изначально вот эта вот кнопка переключения подсветки стоит серенькая. И, естественно, ее можно заменить на вот эту красную. Если вам не нравятся эти акцентные оранжевые цвета, можно снять их и поставить. Есть, пожалуйста, в комплекте серый Escape и серая кнопка переключения подсветки. Опять же, по умолчанию стоят кнопки для Mac, Option и команд. И команд здесь. И можно их заменить на Windows, Alt и Control. Если вы используете их с Windows, передвигаете переключатель в положение Windows и меняете кнопочки, у вас начинает она работать как Windows клавиатура. Также у меня версия, которая поддерживает быструю замену свечей, так называемый Hot Swap. Любой из этих свечей можно вытащить с помощью идущего в комплекте вот такого свич-пулера, свич-экстрактора. Не знаю, как правильно называть, но он очень неудобный. Он маленький. И так, я, пожалуй, выключу клавиатуру, чтобы ее не коротнуло. Переключатель на левом торце и второй имеет 3 позиции. Середина это выключено. Вперед это Bluetooth и назад это кабель. Переключение между разными режимами я сейчас ее выключу. Потушу. Если ухватиться за верх и низ переключателя, то можно его извлечь из гнезда и быстро поменять. То есть можно купить набор других свечей, попробовать. Учитывая, что это моя первая механическая клавиатура, я решил взять вот эту хотсваповую. Короче, с горячей заменой клавиатуру, чтобы иметь возможность проводить всякие эксперименты, потому что мало ли мне эти коричневые свечи не подойдут. Эта версия получается у нас в максимальной комплектации.
имеется в виду то, что вот она поддерживает Hot Swap. У нее RGB подсветка и алюминиевый рейлинг. Сам корпус пластиковый, и по контуру прикручены вот такие алюминиевые пластины, которые придают ей определенный вес. Весит она около 740 грамм. Такая достаточно увесистая штука. Изначально у нее есть небольшой уклон в сторону печатающего, туда. То есть она не горизонтально стала, она немножко наклонена в сторону того, кто с ней работает. И при желании можно воспользоваться еще ножками. Здесь есть причем два варианта ножек. Повыше, которые вот большие. И клавиатура становится вот такой. Либо можно поставить вариант пониже чуть-чуть. Здесь более такие короткие ножки. Вот эти. Частью как бы встроены в корпус большой. Можно поставить поменьше. И она становится чуть меньше с уклоном. В зависимости от того, как вам удобно, в зависимости от того, насколько вы высоко сидите перед столом, можно менять уклон клавиатуры, очень удобно настраивать. Плюс еще можно отдельно докупить так называемый Wrist Rest, деревянная подставка вот здесь, чтобы ладони на нее положить. Но я пока вот с максимальной подставкой, с максимальным уклоном, мне хватает, достаточно комфортно работает, не нужно ничего дополнительно пока что. Ну, руки точно не болят. Возможно, кому-то нужны эти штуки, я обошелся без них. Так, по поводу LGBT подсветки. 18 режимов LGBT подсветки меняется, естественно, нажатием вот на эту кнопочку. Сейчас у меня включен радужный переливающийся режим демонстрационный, естественно, чтобы вы видели, какая она крутая. И нажатием на кнопку... Так, сейчас я включил белую подсветку. Сейчас у нас режим активации подсветки на каждой отдельной клавише при ее нажатии. Есть обратный режим потухания клавиш при нажатии. Так, это RGB подсветка, загорающиеся туда-сюда светодиодики. Она не реагирует на нажатие. Более такая дискотечная тема, тоже не реагирующая на нажатие. Здесь у нас плавающие такие RGB цвета. Тут она потухла, на самом деле... здесь у нас мерцающая подсветка. Загорается и потухает красный цвет. Если нажму функциональную клавишу и вправо, ну или влево, я могу поменять этот цвет на один из 7 или 8, по-моему. Аналогично с теми режимами, которые начинаются с RGB варианта, точно так же можно поменять его на одноцветный. Нажатием на FN и стрелку вправо или влево. Так, этот не реагирует. Здесь у нас волны от центра разноцветные. Можно поменять их на одноцветные, естественно, на любой, который вам больше нравится цвет. Так, здесь у нас RGB волна сверху вниз. Здесь волна слева направо. Здесь, по-моему, по кругу пошло. И вот этот режим, по-моему, вот эти пары, вот этот режим и следующий, они самые прикольные. Они дают вспышку на том уровне, на котором ты нажимаешь клавишу, от того места, где ты нажал клавишу, в разные стороны по этому ряду клавиш идет цветовая волна. Либо RGB, либо, естественно, ты можешь поменять определенный цвет, поставить, который тебе больше нравится. В том числе и белый. Вот. Особенно забавно выглядит, когда ты нажимаешь Backspace, и волна такая пробегает до Escape. Следующий вариант — это в разные стороны расходится уже широкая волна по всем рядам. Ну, естественно, изначально она RGB, либо можно поменять на свой любимый цвет. Здесь радиальная, то есть как будто бы капелька упала и в разные стороны расходится волна. Причем, ну, естественно, если ты много печатаешь, то у тебя прям все мерцает. Здесь пошла черестрочная подсветка по каждой клавише. Она на нажатие не реагирует. И точно так же ее можно с RGB поменять на какую-то одноцветную. Тут у нас прям подарок для эпилептика, наверное, потому что все мерцает. Лично у меня начинает кружиться голова. Здесь диагональное измещение. И вот этот демонстрационный вариант, когда RGB плавно меняется
подсветка. Если переключить ее в одноцветный режим, то это будет выглядеть вот так. Совершенно не так интересно, как RGB. RGB, она прям переливается, как елочная гирлянда. Это были объективные параметры, ее свойства и все прочее, а теперь моя чисто субъективное ощущение. Это моя первая механическая клавиатура, поэтому, скорее всего, я буду нести полнейший бред. Не судите строго, я в первый раз. Но по сравнению с клавиатурой MacBook, на которой я работал последние полгода, которая очень низкопрофильная, у нее очень короткий ход клавиш, и при этом она еще требует определенной силы нажатия, чтобы эта клавиша была прожата, здесь очень мягкий ход. Прям очень мягкий. Я изначально с привычной силой начал вот так вот долбить по клавишам и думал, господи, какая же она шумная. Потом я более-менее приноровился и даже начал чувствовать точку актуации, где срабатывает бамп коричневого свеча, и примерно немножко изменилась ситуация. Но есть проблема. Все практически, кто разбирается в механических клавиатурах, я делал и обзор, жалуются на то, что она звякает, брякает, бряцает, звенит. И сейчас она прям вот в стандартном своем поставочном состоянии. Я планирую смазать стабилизаторы у длинных клавиш, у пробела, шифта, капслока, табуляции и всех, которые длиннее одного юнита, которые имеют саппорты, которые имеют вот эти стабилизаторы. Плюс вот здесь пустота. Даже сейчас слышно ее. Вот здесь расположен в корпусе аккумулятор на примерно вот такого размера, на эти 4000 мА. А вот тут и справа и слева от него пустота. И эта пустота работает как пустая банка, когда ты что-то печатаешь здесь. Поэтому я ее разберу. Это, скорее всего, будет отдельное видео. Кто-то использует поролон, идущий в комплекте, чтобы заполнить эти пустоты. Вот эта вот прокладочная поролоновая штучка, из нее вырезают нужный размер и прокладывают там. Я заказал фетр. Такой типа полусинтетический, полушерстяной материал, который вроде как лучше должен гасить звуки. Использую его. Ну и плюс смажу стабилизаторы. Заниматься смазкой свечей я пока не планирую, потому что это очень кропотливая работа. Плюс у меня нет нормального пулера для свечей. Это очень неудобно. Он маленький и скользкий. Может быть, если накрутить на него немножко изоленты по бокам, то он не будет таким скользким. Но вот мне сейчас им реально неудобно пользоваться. Он у меня выскакивает из пальцев. Я пытался парочку выцепить. У меня возникло ощущение, что я сейчас поцарапаю, плюс у него еще края какие-то не очень хорошо обработанные. Я заказал более профессиональную штуку. Она сейчас идет из Республики Китай. Я уже подготовился, у меня есть смазочные материалы, но вот заниматься смазкой каждого отдельного переключателя пока не готов. Но люди, которых я смотрел в интернете, достигают реально очень хороших результатов после того, как смажут ее полностью. Я смажу тебя полностью, детка. Вот такая клавиатура. Досталась она мне за 7500 рублей. Купил я ее в Тимоле. И пришла она за буквально 3-4 дня. Можно купить дешевле. То есть самый дешевый вариант есть вариант K2. Она чуть другой конфигурации, у нее есть дополнительный ряд клавиш функциональных, и ее можно купить за 5000 рублей. Я плюс еще попал на акцию, плюс там еще был купон на 300 рублей скидки. В общем, 7500 она мне обошлась, вот эта клавиатура. Можно сэкономить, можно взять без алюминиевых рейлингов. Она будет чуть полегче, но при этом она будет дешевле, по-моему, на 1500. Можно взять не hot swappable, а с припаянными переключателями к плате. Она будет еще дешевле. В общем, самая дешевая конфигурация, которая была, это было 5200. Для первой механической клавиатуры, наверное, все-таки я бы предложил взять hot swap, чтобы можно было поменять свечи, если вдруг те, которые вы изначально выберете, вам не подойдут. Может быть, вы возьмете себе синие, которые прям клацают, щелкают, и вы задолбаете всех окружающих через пару дней, и вам скажут, либо ты ее выкидываешь, либо меняешь свечи. И, естественно, в той, которая не поддерживает hot swap, придется либо учиться паять, либо звать кого-то на помощь, кто уже умеет паять. Поэтому я бы рекомендовал взять hot swap.
чтобы можно было делать эксперименты. Если вы нацелены на экспериментирование, если вы не нацелены на экспериментирование, лучше у кого-то, у знакомых попробуйте понажимать на разные типы свечей, сразу решите, какой вам лучше подходит. У меня не у кого было потестить, нет у меня энтузиастов механических клавиатур, я взял такое среднее решение между бесшумными красными и клацающими синими, коричневые, с бампом. Я ожидал гораздо более чувствительных нажатий, но я постепенно привык и уже вышел на привычную скорость печати, которая у меня была на ноутбучной клавиатуре. Я думаю, что все. Если есть вопросы, что-то я пропустил, забыл, можете написать в комментариях, я все их читаю. Если что-то умное написали или даже не умное, отвечаю. С вами был Женя Павлов. Присоединяйтесь к клубу механических клавиатуристов. До новых встреч. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, нажимайте на колокольчики, становитесь спонсорами канала. Спасибо отдельное спонсорам канала. Handsome Jack. До новых встреч. Пока.